У меня задание, я хочу сделать эм, мой подарок на новый год. Вообще я только что приехала, я ехала в Куроль но мы там праздновали новый год. А сейчас мы, эм, мой... сейчас я покажу мой подарок. там та там пинки квас трягерлос. Ну вот, посмотрите на эту лапочку, посмотрите, ну ну посмотрите, смотрите, какая она меня ну, ну просто прелесть И у нее даже такие ложки есть. Я сейчас буду снимать на нее обзор. Так, конечно же, мы начнем э, с нижней части. Например, начнем с ног. Эм, эм, вот тут ее туфельки. Сейчас я их сниму. Э, Черт, Неудобно. Так, как выглядят туфельки? Туфельки выглядят типа вот таких. Вот. Я сейчас покажу вам ближе. Они выглядят как сердечки. Вот. Эм, тут немного есть крылышки. Вот так они выглядят. Эм, эм, вот так. Сейчас одевать я не буду, мне как-то лень. Ладно, я сейчас одену. Кукла просто суперская. Дальше у нас идет наряд. Вот такой у нас наряд. Так, тут идет желтая сеточка. На камере видно, как она зеленая почти. Дальше у нас идет голубое платье. Тут, если как-то вот тут заметно, тут видно звездочки и луну. Так сказать, не падай. Вот, вот так. Есть еще вот эта бабочка. У нее такая тряшка. Ты так сказать можешь, что это наряд не Пинки, а Шай? Ну, так сказать, так и надо. Еще у нее было... Э, сейчас покажу, что у нее еще было. Еще у нее было вот такое от наряда. Ну, это вот сюда она шея Мне как-то не хочется, ей просто не очень-то. Да, у меня вот такие руки. Ой, случайно просто неудобно, я... у меня нет подставки для кукол, я ее держу на своей подставке. надо это убрать. так, эм... вот у меня вот такие руки прозрачные у куклы. я в конце покажу, зачем они прозрачные. мне раньше казалось, что у нее кожа вот белая, а сейчас она же светло-розовая. не светло-розовая. сейчас посмотрим на ее лицо, вот такое у нее лицо ну, он же такой няшка. Вот его лишь я не шаю, а вот... Блин, ну, не вас. Вот, еще, вот такие шарики у него. И кубки, и глазки. Ну, посмотрите. Как можно <с> это не знать? Я прям, я прям, я прям радовалась, когда мне два подарила эту, эту, куклу. Я, я прям, я прям так радовалась, я не могла просто не радоваться этому у нас идет волосы одну я ее поправить вот такие у нас волосы тут у нас идет э, розовая прядь голубая прядь вот голубая желтая и красная но это не как Rainbow Rocks вот ушки у нее такие есть эм, еще у нее есть вот эм, ничего страшного это ничего не займет вот так эм, я еще ее поправлю я могу еще показать вам, что случилось тогда, когда у меня это получилось. Если вам не видно, то я ее первый день, получившую куклу, сломала. Да. Е, ну, как-то так видно, что вот рука сломана. Просто там рука отвалилась, и я не могла никак... Э, я сейчас ее поправлю. Я не могла никак э, ей засунуть руку, поэтому так и сломалась. Эм, так... Э, и теперь я подкажу, покажу все, что у нас есть. И все, что самое главное должно было быть этой кукле. Секундочку, я должна это включить. И найти. Блин. Посмотрите. Вот зачем прозрачные руки. Вот такая замечательная кукла мне подарил Дед Мороз. Я и Просто не могу не оторваться. Она просто потрясающая. Скоро я хотела снять обзор на нее, когда мне починят куклу. Но я э, знаю, что это будет очень долго. Поэтому решила снять сейчас, когда у меня поломана кукла. Ну, потом починится кукла, и я буду ей играть. Эм, ну, ставьте лайки, если вам понравилась эта кукла. Еще в этом комплекте шла поняшка, но, конечно, я ее потеряла. Как сломать куклу и как потерять куклу. Это, то есть, как, слом... как сломать куклу, как потерять поди, это я умею. А как нормально играть с куклой, я это не умею. Вообще, я умею не... играть с куклами. Просто так бывает. Ну, у меня там просто в доме куклы, я ими не играю. Я просто хочу уже новых кукол. Она мне так не... Поэтому, так сказать, просто ставьте лайки, если вам нравится всем пока пока